Высший пилотаж колхоза, лютейший колхоз. Колхоз. Похуй. Эти стойки вызвали массу комментариев, за что я хочу сказать вам огромное спасибо. Касаемо стоек, они ни капли не мешают обзору, но качество звука в автомобиле стало гораздо выше. Ну а сделал я их из бамбуковых палочек и шпатлевки, ну а позже просто перетянул в эко-кожу. И даже научился шить на швейной машинке в свои 22 годика. Спасибо всем, кто следит за данным проектом, и спасибо хейтерам за то, что поднимают мне настроение.